Едешь по городу Челябинску, и как красиво все-таки здесь все. Дорога как Сянь-Тропе. Или где там, я не знаю, короче. Ну, суть такая, то что все очень красиво. Блин, еду, смотрю, мусора нет, ничего нет. Блин, просто красота, я бы сказал. Но, скажу так, в деревне у меня все же лучше. Хоть там и грязно чуть-чуть маленько, где-то в некоторых местах, но там лучше. Через 600 метров.